Добрый день, меня зовут Львов Антон, я занимаюсь каминами и барбекю. Это вторая часть видео, когда мы находимся на объекте в городе, занимаемся камином для заказчика на верхнем этаже жилого здания в городе. В первой части мы поговорили уже о том, что имеется дымоход, кассета, что она там на колесиках. Вот. В данном видео уже мы построили термокороб конвекционный, который основной составляющей его является гипсокартонные профиля и термовата датская, которая фольгированная, и тем самым мы внутри вот этого вот объема формируем заизолированное такое пространство. Вот, впоследствии здесь снаружи мы будем прорезать вентиляционные решетки. Сейчас, пока этап стройки, мы это не делаем для того, чтобы внутренняя часть короба не испачкалась. Вот. И, естественно, это как бы недоделанный короб до конца, просто для того, чтобы мы видео сняли и показали внутренности, а передней стенки еще нет. После того, как мы сделаем переднюю стенку, мы обошьем все двумя слоями гипсокартона огнестойкого и сапфир. Снаружи будет у нас кнауфовский. И, соответственно, отдадим этот короб малярам заказчика, которые как бы со стороны заказчика находятся. Вот. Значит, после того, как маляры сделают свое дело, этот короб будет покрашен, оштукатурен, и возможно, что на нем будут обои, но заказчик еще не определился до конца. Вот. Что касается нижней части камина, здесь у нас будет каменный подиум, который сейчас находится в производстве, и когда стройка будет подходить к более чистовому этапу, мы привезем вот этот вот подиум, полностью собранный из камня, и по сути его туда заведем под кассету. И сделаем еще пару боковинок справа-слева, чтобы каменное вот это вот сделать камнем, отделать вот эти вот боковины. И, соответственно, камин приобретет свой фактически финальный вид. Вот. И я думаю, что это будет третье видео, когда мы полностью соберем этот камин до конца и покажем результат этой работы. Спасибо.